И привет, ребят! Сегодня я наконец-то решил записать топ-5 сайтов для заработка в интернете. Это будут так как и новые сайты, которые я недавно для себя открыл, так и уже всем известные буксы. И вот первый сайт Филот. Или Филот. Извините. Нет. Так, здесь мы зарабатываем на просмотре ссылок, баннеров, просмотре YouTube, чтение писем, выполнение заданий. Здесь вот на просмотре ссылок дают около вот 3 копейки, 3, но их очень здесь много каждый день. Как видите, 10 ссылок, но это обновляется каждый час, потому что все ссылки просматриваются. Так, за баннера тоже дают около 3-6 копеек, где-то так, ну по-разному. Так, просмотра YouTube сейчас нет. Вот, давайте заканем на задания. Так, выполнение заданий. На выполнение заданий нам вот есть 2 рубля, просто зарегистрироваться по ссылке. Потом рубль, ну разные цены, как видите, 50 копеек, но это очень и очень неплохо. Просто регистрируйтесь, получайте свои деньги. Также можно заработать на рефералах, то есть партнеры. Здесь 21%, как видите, от реферала идет. Уникальный реферал, если 15, 5, 1 и 1. То есть 15 от первого, 5 от второго, 1 от третьего. 1% от доход выполнения вашего реферала. Ну как видите, если здесь трехстепенная реферальная система. Так. Итак, второе место. Это Q-Comment. Это очень удобный сайт. Регистрация через любую соцсеть, ВК, Facebook, Twitter, Instagram, G+, или Одноклассники. Здесь мы зарабатываем тоже на любых заданиях, то есть вот читайте от начала до конца. Но задания здесь очень легкие. Здесь можно также начинать с этого сайта зарабатывать. Также здесь есть реферальная система. Вот заработки как в долларах, так и в рублях, как видите. Это очень удобно, я думаю, для разного просто. Для разных людей. Вот через контакт. Ну, здесь цены, как вы видите. Рубль 2,70 копеек. Я здесь сидел, просто смотрел. Ничего не зарабатывал, так как только нашел этот сайт, только открыл для себя его, то вот я находил самый наименьшее, это 50 копеек, вроде бы, да, 50 копеек задания. Здесь заданий немного, но они каждый день добавляются, обновляются, их можно делать, но это просто убирал, здесь добавляем, как видите, то, что вы хотите делать. Так, ссылочки на эти все сайты будут под видео в описании. Итак, переходим к следующему месту. Итак, следующее место, третье. Но этот сайт очень, я думаю, известен всем, наверное. Я его открыл для себя давно. Ну вот видите, я уже заработал здесь 3 рубля, очень много. Здесь так, здесь можно заработать на кликах, серфинг, задании и на своих рефералах. За клики вы здесь получаете от 3 копеек и больше. Серфинг, задание, ну это все понятно, я думаю, вам сайт очень удобен.
Также здесь очень удобно то, что мы можем за определенное выполнение, ну, накопить, ну, заработанное выполнение, извиняюсь, за определенную заработанную сумму получить VIP аккаунт. То есть сейчас я вам это покажу. Вот, как видите, VIP аккаунт. Что он нам дает? Количество баллов надо набрать 20 280 тысяч, 248 тысяч, извиняюсь. Доход от рефералов первого уровня 100%, вы понимаете? Это 100%. Это, я думаю, ну, я смотрел в сайте, большинство, ну, нигде нет, понимаете? Доход от реферала первого уровня, задание клики 30%. Это тоже очень-очень много, я вам скажу. Доход от реферала второго уровня, серфинг 75%. Ну, блин, это очень, я не знаю, круто. Я вам, не знаю, говорю. Здесь минимальный вывод. Если у вас стандарт, ну, как у меня сейчас стандарт, это 5 рублей. Так, и я еще раз повторюсь, ссылочки на все сайты будут внизу под видео. Решила показать еще таких два сайтика, очень уже популярные по заработку долларов в интернете. Вот это Vmail.ru. Я думаю, он очень всем известен, так как он очень уже старый был, но очень и очень эффективный. Я уже здесь заработал около доллара и вывел. Так, в чем заключается заработок здесь? Заработок здесь заключается в серфинге, то есть, извините, письмах, серфинге и заданиях. Задания здесь много, я вам скажу. Можно заработать, если хотите, то можно здесь заработать даже до 50 долларов. Вывод отсюда, минимальная сумма вывода, это, если я не ошибаюсь, 1 цент. Так, да. Минимум 1 цент, как видите, здесь написано. Я уже много раз выводил деньги. Итак, переходим к следующему сайту. И вот, я бы хотел вам показать еще один старый сайт. Это Neobooks. Я думаю, он всем известен. Суть заключается в том, что мы нажимаем на баннера. Вот здесь они будут сейчас появляться. На баннера и получаем за это деньги. Да, мы получаем здесь очень мало, но если сидеть каждый день, так как задание обновляется каждый день, и приглашать рефералов, то можно очень неплохо заработать. Вот, мы кликнули, перешли по ссылке, ждем, пока откроется сайт, пройдет вот время в левом верхнем углу, проходит вот кружку время, и просто тогда нажимаем, сейчас пройдет время, вот, рядом, может быть, писать рядом, у меня поруч, так, вот рядом все, и мне, зачислили 293, и уже сейчас будет 294. Да, минимальный вывод отсюда 2 доллара. Их заработать легко, если сидеть целыми, если сидеть здесь каждый день, то я думаю, вы заработаете очень быстро эти все деньги. Итак, и что я еще хотел вам сказать, чтобы не пропускать видосики от меня, я вам рекомендую нажать на вот такой вот колокольчик. Сейчас я вам его покажу. Вот, нажать на вот этот колокольчик, чтобы никогда не пропускать мои видосы. Я рекомендую. Итак, что еще я хотел вам сказать? Ну, на этом все.
все ссылки сайта будут в видео, под видео в описании. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, если хоть какой-то сайт был для вас новым, или вы зарабатывали уже на этом сайте, тоже ставьте лайк. Каждый лайк мотивирует меня на новый видосик. Ребята, всем спасибо за просмотр, всем удачи в заработке, пока.